Всем привет! С вами Львини, и это обзор железнодорожной станции Бердичев. Начинаем! Данная станция находится на просторах Житомирской области, в одноименном городе под названием Бердичев. Станция была открыта в 1870 году. В 1896 году была открыта узкоколейная линия от Гайворона до Житомира через Гайсон, Немырев, Калиновку и Бердичев. Правда, просуществовала она недолго. В 1914 году линия в направлении Житомира была перешита на широкую колею, а перегон бердичев в Холонивск и вовсе закрыт. На данный момент этого перегона уже давно нет, но на станции Холонивска до сих пор сохраняются некоторые остатки узкоколейки. Это небольшие подъездные пути, небольшой перегон, а также насыпь в нескольких километрах от станции. Сохранилась там даже узкоколейная дрезина, а точнее то, что от нее осталось. Но все же вернемся к станции Бердичев. В зале ожидания традиционный набор любого зала ожидания Украины. А именно, собственно, сам зал ожидания, кассы, буржуки, пункт на где можно подзарядить телефон. И раньше еще был ресторан, Старый вокзал железнодорожной станции Бердичев был совершенно другой и не похож на этот, но во времена Великой Отечественной войны он был полностью разбомблен. По окончании Великой Отечественной войны, через несколько лет его отстроили, но уже по проекту Петра Фатеевича Красицкого. И именно поэтому вокзал станции Бердичев очень похож на вокзал станции Мироновка, ведь оба этих вокзала строились по проекту Петра Фатеевича Красицкого. Также по проекту Петра Фатьевича Красицкого были построены и многие другие железнодорожные вокзалы. Самые известные из этих вокзалов находятся в украинских городах Конотоп, Мироновка, Бердичев, а также в российских городах йошкар и камен шахтинский Все они были построены по проекту Петра Фатьевича Красицкого и имеют похожий внешний вид с вокзалом станции Бердичев. Такова она железнодорожная станция Бердичев. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой YouTube канал Львини, пишите комментарии, смотрите другие мои видео. Ставьте колокольчик, чтобы всегда первыми узнавать о выходе новых видео на моем канале. С вами был Львини, всем удачи, всем пока.